Я сердечно приветствую вас. И с самого начала я хочу пожелать, чтобы вы скорее вернулись домой. Мы должны простить все, что чем другого пути я не вижу. Ни для Грузии, ни для нас. Я думаю, что Грузия все должна сделать для того, чтобы Абхазы были в мире и благополучии. Абхазия не была без Абхазов, как это произошло в Сочи. Ведь 11 лет был абхазским епископом и митрополитом. Я не видел вражды. Я имею много крестников абхазов. Абхазы приходили к нам в церковь, абхазы приходили домой, готовили, кушать готовили мне. Я ходил к ним домой. А потом вот получилась эта трагедия. Отец Виссарион, как вы думаете? Ваше Величество, конечно, думать можно многое разное, но думать, вот, чтобы это было полезно для абхазского народа, для грузинского народа, я полагаю, что все же ваша мудрость, ваша любовь к этим народам, которую выражает ваше Отечество, любовь к этому народу абхазскому, любовь к этому народу грузинскому, любовь вообще к друг другу. И когда мы это слышим с уст вашего Отечества, оно дает чувство такого долга и оптимизма, что можно искать и нужно искать пути этого разрешения. А как это можно искать, я надеюсь, вам больше известно, наверное, молитвами вашими. Да. И молитвами, наверное, всех. Наверное, обращаться к Богу. Произошло, знаете, какое-то наказание произошло. Божие наказание. Меня удивило и поразило вот та враждебная встреча, которая была, когда я был в Абхазии последний раз, около Лыжни, около Гудаута. Научили там, как его фамилию этого, кто там был руководитель, Озган нельзя было. Я с любовью приехал, молился за всех. И такое было, такая встреча была. Это также могут провоцировать. Очень хорошо, что вы сказали, но патриарху не нужно оружие, для чего было нужно. Я приехал с любовью. Я к чему это говорю? Я не для того, чтобы упрекнуть людей, просто людей вот провоцировали. Освещать их, освещать каждого человека. Вот. Да, надо им. Там христиане абхазы, а где вот Гудаута, там более мусульмане. Ваше Величество, я Лыхинский. Я прошу прощения, Ваше Величество, насчет рода. Мы же знаем от 70 апостолов Аплия, Пелия. Есть там Плия? Вот от 70. Я знаю, а Аплия не знаю. Вот.
Прошу, пожалуйста. Посмотрите, Это ваш от свидетельства апостола Это ваше уже, это было. Амплия. Есть амплия, есть апилия. Ну, так что это рот работа такой. Это ваша, Неплохой, неплохой. ваша мудрость. Я сердечно приветствую вас. И с самого начала я хочу пожелать, чтобы вы скорее вернули стали. Мы должны простить все, что чем примириться. Другого пути я не вижу. Ни для Грузии, ни для Абхазии. Я думаю, что Грузия все должна сделать для того, чтобы Абхазия были мир и благополучие. Чтобы Абхазия не жила без Абхазов. Как это произошло в Сочи. Я хочу сказать, что отношение Грузии к Абхазам то же самое надо достичь. К сожалению, в Абхазии есть еще хотим не видеть там красивые такие антигрузинские такие фильмы. В Абхазии должен быть воздвигнут монумент, где будут вместе написаны. Ведь 11 лет был абхазским епископом и митрополитом. Я не видел вражды. Я имею много крестников абхазов. Абхазы приходили к нам в церковь, абхазы приходили домой, готовили, кушать готовили мне. Вот. Я ходил к ним домой. А потом вот получилось это трагедия. Отец Висарий, как вы думаете? Ваше Величество, конечно, думать можно многое разное, но думать, вот, чтобы было полезно, ваша мудрость, ваша вот эта вот любовь к этим народам, которую вы выражаете из уст вашего Святейшества, любовь к этому народу абхазскому, любовь к этому народу грузинскому, любовь вообще к друг другу. И когда мы это слышим с уст вашего Святейшества, оно дает чувство такого долга и оптимизма, что можно искать и нужно искать пути этого разрешения. А как это можно искать, я надеюсь, вам больше известно, наверное, молитвами вашего Святейшества, Да. и молитвами, наверное, всех, если мы Наверное, будем обращаться к Богу. произошло, знаете, какое-то наказание произошло. Божие наказание. Во-первых, вот когда я был 11 лет, в течение 11 лет, вот, я призывал, проповедовал, все. И грузины и абхазы очень мало ходили в церковь. Большинство русские. И они даже обижались, русские, что вот нас много, а
Абхазов там 1-2, грузинов тоже много. И он обращает внимание на них. Вот. Все были заняты своими делами, мандаринами, вот там, домами, своим богатством. О церкви никто не думал. Меня удивило и поразило вот та враждебная встреча, которая была, когда я был в Абхазии последний раз, около Лыжны, около куда это? Там научили там, как вы его фамилию этого, кто там был руководитель, Озган? Ну, тогда был Василий Зубов, он был. Да, и по его как-то вот призыву или как люди вышли, мы ехали из Гагры и вышли. И такие вот враждебные. Мы хотели заехать туда помолиться в храм. Я сказал, если вот такое отношение не нужно, просто мы проедем, больше ничего. И мне кажется, это было наказание Божие. Это нельзя было. Я с любовью приехал, молился за всех. И такая встреча была, к сожалению. Настали люди. А для чего патриарху оружие? Патриарху оружие не нужно. Наше оружие – это любовь, наша вера. Да, конечно. Очень хорошо, что вы сказали. Но патриарху не нужно оружие. Оружие для чего было нужно? Я приехал с любовью. Я к чему это говорю? Я не для того, чтобы упрекнуть людей. Просто людей вот спровоцировали на это. Это вечер был уже темнело. И этот кто-то подошел и сказал, пока мы подъехали туда, сказал, что там люди стоят и перекрыли дорогу туда, в Лыхну. Я сказал, что если такое отношение, не надо заезжать туда, в Лыхну. Прямо прожить спокойно. Но я думаю, что наши народы поймут, где истинный путь. Наши народы поймут, что они должны поддерживать друг друга. Я считаю, что Абхазия будет счастливой будущей и спокойной, как вся Грузия. Сейчас вот вы знаете, у нас новое правительство, очень энергичный президент, молодой, 36 лет ему. Такое, тоже это мы тяжело это пережили, вот эту вот смену правительства. Я призвал людей, чтобы не стреляли друг друга. И, слава Богу, послушались. Такое противостояние было в Тбилиси с
140 тысяч человек с одной стороны и 140 тысяч, около 40 тысяч другой. И они могли столкнуться. Но, слава Богу, так вот, без крови все обошлось. И президент Шеварднадзе сделал очень мудрый шаг, что он ушел в отставку. Потом через 2 дня, кажется, или на второй, или на третий день я посетил его. И он был очень спокоен, и он сказал, что другого пути не будет. И он даже сказал, что я, говорит, утром хотел сделать этот шаг для того, чтобы не пролилась кровь. Но там было окружение такое, окружение, которое не давали это сделать. Но, слава Богу, сейчас все спокойно. Вот недавно было заседание 4 глав церквей, патриарха Московского, армянского, я и азербайджанского шейха по проблемам Кавказа. Потом у нас была встреча с Путиным. Он очень внимательно отнесся к проблемам вот, нашим, в частности, Абхазии и Грузии. И он даже сказал, что вот был, говорит, один момент какой-то, когда уже решался абхазский вопрос, как положить. Я не знаю, по крайней мере, мне неизвестно, когда это. Вот. И очень он благосклонно относится к разрешению вот этих проблем. Я сказал ему, что абхазская проблема должна быть решена с помощью России, при активном участии России, для того, чтобы создать платформу, такую хорошую платформу для будущих хороших отношений. Я желаю, чтобы вы тоже снова возникли. А кто остались там ваши родственники? Вот надо все сделать для того, чтобы от мусульманства как-то. Традиции Абхаза. Желание Абхазии, что существовали, если я знал, Как было, да, мы уехали, на второй день как оборудовался полностью под землю. И так вот до этого становилось традиции этого Абхаза, наше отечество, не позволяет нам жить. И моя дочка выйдет замуж за одного человека. Не позволяет объясняют, в сердцах этого. Поэтому вы не понимаете. Те традиции, мы должны, конечно, посвящать их, освещать каждого человека. Вот даты, надо именно вот всего. Это да. Что вот где Илорин там, это Химическое. да, там христиане абхазы, а где вот Даута, там более мусульмане. Ваше Величество, я учился. Как раз корни. А ваши корни грузинские. Вообще, наверное, это Богу известно, я не знаю, но кто это австрийский приехавший писатель база.
Откуда они? Лазит. Где находится? Сапилю, Я знаю, я был. Сатар. Это при царствовании Лаза, когда царь Бубас был, именно род Аплия, переехавшие туда и Сапилю, там вот, я знаю Давида, я знаю многих, они выходцы из конкретно Лыхинского, совместно царство Лаза, Между прочим, сейчас вот очень много изучается относительно Лаза, вот, Чанов, вот эти. Вот мы в прошлом году были. В прошлом году там, было, да. в Турции были. В Каппадокии совершали богослужение. 3 патриарха. Вселенский, Александрийский. Это было впервые вот за то, что когда после завоевания, и мы с любовью там находились, потом Святая Нина, Святой Георгий, оттуда, Она же Каппадокия, да. из Каппадокии. А потом мы поехали оттуда на машинах, уже Тау-Кларчет, там храмы посещали. Верзерум сначала, а потом оттуда уже платить. Вот я прошу прощения, Ваше Величество, насчет рода, мы же знаем от 70 апостолов Аплия, Пелия, есть там Плия. Вот от 70, Или я знаю, а Плия не знаю. вот от 70 апостолов, пожалуйста, от 70 Это апостолов ваше Амплия. Есть Амплия, есть Апилия. Ну, так что это род какой-то такой Это ваша, неплохой. ваша мудрость. Еще давно сказал, Апа, от сына. Да. Апа. Корень Апа, это как бы сын. Я помню, в Сухуми и по-славянски молились, и по-грузински, и по-афгански. Приходили верующие. И Отче наш, верует, там, вот, читали. Ну, слава Богу. Очень много, Ваше Величество, позвольте, очень много радостного в этом языке, когда человек слышит свое. Вот буквально, значит, читая Евангелию на абхазском языке, я обнаружил для себя Абджар. Абджар. Скул, Ихчет, Зархав Ялаймазах. Значит, Абджар. Это апостол Лука. Абджар это на грузинском языке. Абджар это для абхазца является оружие. Я как бы для себя... Нет, это не оружие, А грузинский это... одежда. Грузинский это... Аб это отец, а джар это крест. Вот. Оружие, дословно переводится на народе. Вот, я спрашивал, ученый себе все. Оно получается как оружие. Значит, для абхазца оружие было... Я думаю, это православие всегда, вот, когда заходило. Корень, оружие, вот это как бы Всегда на является... своем языке какое-то вот. Отличие от католического. Так что не может он, для него оружие было, вот написано, оружие для абхазца был крест. Сим победа, сим защита. Ну это так, вот собрались там ученые, писатели, они не согласиться, там вот, значит, очень сложно и трудно. У нас сейчас там встреча в церкви. Вы желаете? Сегодня у нас была встреча с патриархом. Очень теплая встреча. И здесь, в Загорске, были мощи святой великомученицы царицы Петра. Вот. И несколько лет тому назад я просил Святейшего, чтобы эти святые мощи вернули в Грузию, и они сделали икону, положили туда эти мощи, и сегодня будет торжественная передача. И очень важно то, что когда